Путін говорить про те, що він готовий розпочати перемовини хоч завтра, і готовий зупинити вогонь. Мається на увазі учасники саміту. Вони тепер ну, зокрема можуть тиснути так, зокрема на Україну Україну в цілому, з вашої точки зору, і чому не можна йти на ось ці умови, які озвучує Путін? Ну не можуть, а будуть. Тут ж весь смисл, чому торпеда то поїхали перед самітом. Тепер зараз верховного Головнокомандуючого Зеленского, сейчас будут давить на что? На то, что, с чем носится э, канцелярия, то есть мирные инициативы. Вы же хотели мирные инициативы, вот вам предлагают мир. Справедливые с точки зрения Путина, ну это ж справедливость, это же дело такое. Э, потому однозначно будут давить, причем будут давить и участники саммита, потому что там же ЮГ, ЮГ же туда позвали, зачем-то, непонятно зачем а на юг имеет воздействие Иран, Москва и Пекин. Потому будут, будет давление, причем такое серьезное. Я же говорю, что сейчас это будет, это, это, сейчас они там будут подпрыгивать после каждого вопроса и не получится той картинки, которую они хотели себе нарисовать. Их будут просто бить с, с левой, с правой, с ноги, с, с, просто будет избиение младенца. Ну вот примерно так. Ну, это мы сейчас все увидим в информационном потоке, это будет четко понятно. А то, что Путин, допустим, требует, то есть готов пойти на заморозку, так мы тоже об этом говорим несколько месяцев. Он молит о заморозке. Ему надо заморозить боевые действия. Почему? Санкции вводятся такие уже более-менее серьезные, он уже рубль полетел. Есть проблемы, связанные с постановкой личного состава в строй, то есть он уже сейчас начинает балансировать на пределе рекрутинговых возможностей своих, ему придется поднимать как минимум денежное содержание. У него не хватает наконец, года, мы это уже тоже приказываем, все, все считается. У него недостаточное количество техники на конец года. То есть ему уже воевать в следующем году будет нечем, не э, согласно технике. То есть есть вопросы по боеприпасам, по авиации. То есть проблем у Путина много. Ему надо остановить боевые действия, потому он точно на них пойдет. Но только на определенное время, пока опять не, позаряд, не перезарядится и... А не начнет двигаться дальше. Потому для нас однозначно нельзя, нельзя ни в коем, ни на один час нельзя останавливать огонь по российским войскам. Даже один час дает возможности россиянам закопаться, подтянуть резервы, перезапуститься, произвести снаряды, произвести технику и все это поставить на линию боевого соприкосновения. Надо успевать это все уничтожать. Скажіть, будь ласка, ну, зокрема, в Києві сьогодні так ну, майже протягом дня лунає повітряна тривога і чути вибухи. Так якогось подробиць немає, але все ж таки так повідомляють про це різні телеграм-канали. Крім того, ми бачимо атаки і на, на інші міста мирні. Ну, зокрема, вчора були позавчора. Все це ну тобто, це як форма тиску знову ж таки. Давлення, вот. про простое давлення, от нічого абсолютно нового он этот «карлик» Московський. Он сейчас будет давить на э, мирное население режим геноцидный, террористический. Почему и Харьков под ударами, почему Одесса под ударами. Сейчас еще на Киевлян начинает давить правильно. Почему? Потому что Киев это все-таки столица. То есть он будет эти три дня давить для того, чтобы э, заставить э, пойти на его условия. Или э, дать возможность его шестеркам, которых будет очень много на этом саммите, сами же сами себе создали проблему, которые тоже будут давить вот так, таким способом показывая, что у вас же там не все хорошо. Соглашайтесь, пока Путин добренький. Ну вот примерно так это все все сейчас будет. Почему нельзя было этого всего делать еще год назад, даже придумывать э, такого рода действия? Есть у нас сколько у нас, допустим, стран, которые нас поддерживают, причем реально поддерживают э, в финансовом. В военном отношении и понимают, что нам надо дойти до границы 91 -го года, восстановить территориальную целостность, иначе у этих стран тоже начнутся такие же проблемы через определенное время. Есть полсотни стран. Сколько у нас на Рамштане? 53 страны. Там сейчас Аргентина еще добавляется. Да? Ну вот такая. Зачем? Зачем 70, 80, 120, 150? Для чего этот артистизм, клоунада? Для чего это? Какому клоуну э, пришло в голову создавать э, и натягивать на э, сову глобус или на глобус на сову, как как угодно, э, кто как это воспринимает? То есть э, пришло в голову, а сейчас э, возникнет проблема однозначная. И вот она, она уже, кстати, возникает. А надо было собрать эти там 50 стран? Если уже сильно захотелось порисоваться э, фейсом где-то на, на, э, в, в мировом масштабе, ну, собрали бы их, и никто бы не давил бы тогда, потому что было бы понимание э, процессов, которые надо. Это, это все э, ошибки, страшнейшие. Опять же, если это ошибки, это еще хорошо, если это ошибки, а не диверсия. Но это разбираться контрразведки, я думаю, там, малюковские, контрики малюка разберутся в свое время. У міністерстві закордонних справ Швейцарії була заява. Там сказали про те, що вже почалося обговорення, де відбудеться наступна мирна конференція по Україні для вироблення плану врегулювання е, Роман Григоровичу. До цього ми бачили, що президент наш літав з неоголошеним візитом до Саудівської Аравії. Скажіть, будь ласка, якось ці речі можуть бути пов'язані чи ні? Тому що там знову ж таки говорили також про саміт миру. Тобто, Саудівська Аравія може розглядатися якось цей майданчик та для другої цієї мирної конференції? Ну тобто, що далі, які можуть бути от, ваші прогнози? Ну, э, исходя из того плана, который, по крайней мере, он виден был, э, как такой красной нитью проходил, как сдать Украину, и чтобы не, не висеть на банковской, на, на фонарях, э, то э, второй, вот, вторая площадка – это уже конкретная капитуляция Украины. Оптимальный вариант ее проводить на где-то на нейтральной э, территории со это оптимальный вариант. Ну, один из оптимальных. Это может быть Мальта, это может быть тот же Эрдоган, то есть Стамбул. Но по Стамбулу очень плохо связка со Стамбулом. Помните, нас сдавали уже Арахамия с Умеровым Подалеком и с Резниковым в 2022 году в Стамбуле. Уже Стамбул, скорее всего, не рассматривается, потому что связка была плохая. Вот одна, один из вариантов это Саудовская Аравия. Один из вариантов. Почему? Потому что он может, конечно, пропасть после признания, ну или приглашения Палестины на эту же самую площадку и есть вопросы с аудитами потому это может быть пекин это может быть индия это может быть да, любая другая э, такого рода площадка но виден э, сам план виден как как капитулировать перед путиным так чтобы остаться в живых а еще бы лучше чтобы еще раз переизбрали то есть переизбраться остаться на на банковской так вот это вот один из вариантов Четко это видно, то есть сдача Украины сейчас вот начинается в ближайшие ближайшие дни или там продолжается, по крайней мере, то есть попытка, по крайней мере, так сдать Украину, чтобы всем всем, всем было хорошо, кроме Украины, украинцев и украинской армии.